Вишневая семерка, неоновые пары, на стеклах тонировка, вишневая семерка. Здоров, херы моржовые. А у них такой видок, будто они уже обделались. Доброе утро. Это сейчас просто Пахом и этот... Ты чего здесь? Бля, не помню, зовут. Короче, зеленый слоник. Типа, одна история, хуйни другой. Я твои истории просто доебали уже, я уже не могу их слушать. Охерительный путь жовый, бро. Просто я могу сейчас вот. О! Сезам открылся передо мной. Пустил меня в свое исчадие ада. Оп, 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 открывай. Понял, принял, обработал. Я здесь вообще не нужен, я мог даже не обходить, так понял. Или я скрипт активировал. Хватит уже. Пошли. Прости! И забудь! Твою шляпу уже не вернуть. И еще. Вот, надень. Совсем охренел. Так нас. Марио, ты ли это? Класс. Погодите. Усы на бороду. Два усатых уборщика. Правда, я еще бородатый помимо этого, но это не важно. Это не важно. 100 лет Генри не видел. Он совсем не изменился. О, да, Генри не изменился, а вот ты немножечко да. Марио, а почему ты в сером? Самое, блин, время. Где это вас носило? Ну, мы там внизу убирались, а что там внизу, смотри, аккуратно. Я не беспокоюсь на то, что ты там можешь подскользнуться, что такое. Просто если ты потопишься по мокрому полу, я тебе сломаю гребаные ноги. Пропусти меня. Пропусти меня. Беспорядок. С кем ты общаешься, придурок? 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 Он в другую сторону вообще смотрит. Здравствуйте. Здравствуйте, господа. Здравствуйте, господа товарищи. Здравствуйте, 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 здравствуйте. Не палите меня, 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 не палите меня. Так что все побыстрее, черт возьми. Мы дошли. Парда, мы там по дороге ведро все разлили, у нас воды вообще нету, так что... Эй, успокойся, да? Давайте как-то... оно опять упало. Но это не важно, я уверен. Мы добудем воду из воздуха. В воздухе же есть вода? Воу. Ладно. А, реально, вы что, воду из воздуха взяли? Я вообще-то пошутил. Пацаны, а вы можете превратить ее в вино? Такой живой город. Сакура. Море. Бабки. Сейчас как ее будет. Аж мозги полетят. И все. Готово. Давай чуток наверх. Ну, чуток? Ты уже съел? Да, прямо как часы. Ну, если не может так пройти гладко, да? Эти кретины и не узнают. Да! Бог ты мой! Что за чертовщина? Что за черт? Я не знаю. Она как рванет. Едва заметим, да? Ладно, ладно. Пошли глянем. И чего я тебя вообще слушал? Клянусь, ты... Зачем мы сы... А, погодите, где моя борода? Не понял. Где борода? Вито! Черт! Ну и разгром! Вот везунчик! Ах вы уроды! Его нельзя упускать! Давай, Вито! Я б там вою налево, сраться, обосраться! Пацаны, братаны! Я хочу вам дать пизды. Мы прорвались. Мы прорвались. Да, прорвались. Прорвались. Мать, его убили. Убили. О, боже мой, его убили. Я так грущу. Хотя, видел я его всего лишь, наверное, минут. Это не важно, я грущу по нему. Хороший парень был.
рыца храбрый, но долбоёб. Думали, это конец. О, это время для эпичной погони. Оп, оп. Пожили и хватит. Давай все-таки проверим. Проверяй. Проверяй, водопроводчик, я не против. Он наверняка еще не спит. Вечный пном. Да-да-да-да. За Марти. Красиво. Однако вот красиво. Теперь конец. Поехали ко мне. Поехали, поехали. Поехали домой. Фух. Пиво хочешь? Дай мне номер один. О, теперь правда есть. А? Ты определись, когда ты успеешь сбривать ее, когда ты успеешь ее тращить. Определись уже. Тебе нужна борода. Без нее ты не ты. Ты не ты. Это Джо. Дело сделано. Нет, это Патрик. Марти убили. Что? Убили Марти, мы бросили его там. Ладно, ладно, а Климента? Труп. Хорошо, за парня не переживай, всякое бывает. Всякое? Давай, что делать? Всякое бывает? Успокойся. Он был моим другом, понятно тебе? Джо, Джо, не капай мне на мозги. Полегче. Это была твоя идея, парня туда силой никто не гнал. По факту. Но бывает, верно? Приходи завтра в Сокол за деньгами. Да, как скажешь. Сожалеет он, сейчас! Слушай, давай полегче, да? Успокойся. Мне тоже очень жаль, но ты знал, чем рискуешь. Ты тоже? Эй, задание было опасным. Ты взял его с собой, он погиб. Думаешь, на войне было по-другому? Эдди вообще паренька не знал, нечего его винить. Иди домой. Ты сам меня сюда привел. Ну хорошо. Ладно, ладно. Сейчас только переоденусь. Ладно. Домой так домой. Прости меня, малыш. Прости. Удачи. Ну кто мне звонит? Почему мне одна нельзя поспать? Почему? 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 Алло. Алло, это Виту? Кто спрашивает? Меня зовут Леон. Я бармен из «Одинокой звезды». Мне ваш телефон дал Джо Барбара. Он ваш друг, я правильно понимаю? Да. А что такое? Да, вот, старина Джо весь вечер глушил мой лучший вискарь, все болтал про какого-то Марти, а теперь совсем расклеился. Вы о чем вообще говорите? Мужик, твой друг с катушек съехал. Вытащил ствол и давай им размахивать. Никто не может его успокоить. Здорово. Послушай, я не хочу себе осложнений. Просто забери его отсюда. Пока он кого-нибудь не подстрелил. Или полицию не вызвали. Вито, приезжай и забери своего алкаша отсюда. Ты едешь или как? Ладно, сейчас буду. И еще. Не наливай ему больше, пока я не доеду. Я-то попробую. А если он права качать будет, что делать? Так, если ты не прекратишь его поить, я тебе наваляю так, что мало не покажется. Ехал? Я понял, все понял, только быстрее. Так, сколько в баре сейчас народу? Пока я один. Час назад была толпа, но теперь как-то рассосалась. Отлично. Слушай, запри лавочку, пока я не доеду. Буду через минуту. Я понял. Ну, Джо. Алкаш ты ебаный. Пластмассовый мир победил. Макет оказался сильней. Последний кораблик застыл. И я, блядь, не ебался в забор. Ну. Открывайся, канал его. Это же Джо. Там, за углом. Слушай, я честно пытался ему не наливать, а он пушку вытащил, и что делать? Хорошо, закрой дверь и дай мне с ним поговорить. Чувак, ты похож на кусок говна. Вита! А я вообще дочь играл. Вовремя. А то все домой пошли. Странно, Джо. Чего бы? А... Да.
Ты за рулем? Не, на такси. А то сопрут машину. Отлично. Допивай и пошли. Уже уходите, ребята? Марти. Я открою. За тебя, парень. Ты погиб как мужчина. Черт побери, куда я задевал ключи? Прости меня, малыш. Не должно! О, господи! А, черт. Ёб твою, бля. Ладно. Совсем больной, что ли? Надеюсь, мне не забанят за то, что бег убил черного. Просто что? Заткнись уже наконец. Ладно, ладно, сейчас. Пьяный ты хер. Ладно. Что могу сказать? Стоп, погодите. А на кой хер мне нужен сейчас? Погодите. Его нету. Значит, я могу воровать его. Ему все равно это все уже не надо. А я хоть повеселюсь. По бутылкам постреляю. Ты там это, ничего страшного, не обращай внимания. Я все лишь разваливаю бар. Так. Ну что ж, пусть земля тебе будет багажником, брат. Мы тебя отвезем в правильное место. Там ты будешь счастлив до конца своих дней, точнее, так, чтобы твое тело всегда было в мире и покое. Так, мы почти уже приехали, чувак. Вот. Надеюсь, тебе тут понравится. И судя по тому, куда уплыла машина, это затекстурный мир. Будь там счастлив. Пусть в Сонгарде тебя примут как своего.